І у нас зараз в гостях українка, яка живе у Лос-Анджелесі, вона відома фотомодель, відома тим, що знімає ще нагоу. І у неї це виходить досить непогано. Я, звичайно, не можу так показати, щоб вам були видні всі її таланти, але я покладаю ще на вашу уяву і пам'ять. Дивіться. І Євгенія приїхала до України, бо має родичів на сході і дуже за них переживає. Сьогодні вона у нас у підвалі. Зустрічайте Євгенія Діордійчук. Скільки часу ви вже там в Америці? Я живу в Америці вже майже чотири роки. Угу. Що ви там робите? Ні, я знаю, що ви знімаєте ще в плейбой, що в інші журнали, голі, фотосесії. І це тільки це все, що ви робите? А, ні, я працюю художником в компанії. в одной, которая занимается окрашиванием черно-белых фильмов старых. Я художник. Я конкретно, собственноручно этими ручками делаю фильмы старые цветными. Да. Я по образованию художник, просто у меня высшее художественное образование, поэтому я сейчас оказалась в своей сфере. Не, я припрошу. Ну и параллельно плейбой, конечно. Вам как вам навестчая гроши за то, что вы занимаетесь голой Uh, no. <laughs> це, це просто для мене це просто перевернутий зараз світ. Тому що я думав, що ті, хто, дів, дівчина, яка знімає свій плейбой, вона заробляє стільки грошей, що їй не треба більше нічого робити. А ви працюєте руками? Для чого? <laughs> ну, Нам нас достатньо, щоб заробити гроші, вам просто треба зробити так. <laughs> uh, Насправді, <самом> <laughs> це ошибка. Mm, um, Плейбої моделі не отримують много денег. це все неправда. Uh, Плюс... А это? Может не треба про это говорить. Нет, почему? Девочки должны знать, вот те, кто мечтает сниматься в плейбое, они должны прекрасно понимать, что ты не заработаешь на этом. Ты должна это делать, если ты это любишь, чтобы потом ты не жалела об этом. Поэтому я работала с плейбоем, работаю только потому, что мне это нравится. Но не потому, что я могу на этом заработать какие-то колоссальные деньги. Нет. Плюс я прекрасно понимаю, что возраст идет. Сейчас мне 32 года. И mm -hmm. э, я понимаю, что у меня должна быть нормальная профессия, нормальная жизнь. И я к этому стремлюсь. Я хочу состояться в... как художник. И... Вы сказали, что очень... вам тоже нравится снимать... Еще... Ну, в плейбое. Что самое вам подобающее в том в том процессе? Мне нравится результат, я люблю, мне нравится картинка. Понимаете? А, у меня просто немножко стерта вот эта грань, скажем, то, что люди называют стыдом, стыда, да, потому что, а, а, так как я художник по образованию, я очень много рисовала обнаженной натуры, у меня нет а, отношения к человеческому, телу, к человеческому телу, как это что-то постыдное. Добре, вы приехали из Америки сюда. Почему? Угу. Что, что вас привело в Украину, где у вас нет работы, никто не снимает на, на, на фото, на видео? У uh, меня uh, первое — любовь к моей стране, это моя родина, я очень люблю Украину, очень сильно. А uh, Моя семья. Uh, я их не видела уже два с половиной года, потому что я занималась получением грин-карты в Америке. И в этом, пока ты находишься в этом процессе, ты не можешь выезжать. А где ваши родные живут? Мои родные живут в Донецкой области. Слава богу, что мой город находится под контролем украинской армии. Там сейчас достаточно спокойно. В Дружковке есть город Дружковка. Это рядом с Краматорском, со Славянском. Еще в прошлом году там творились какие-то совершенно ужасные вещи. Я очень рада, что сейчас там все спокойно. В моей семье такая ситуация. У меня есть родные, которые очень настроены очень проукраински. Очень сильно, понимаете? И когда тебя там называют фашистом или бандеровцем, а ты всю жизнь прожил на Восточной Украине, они говорят русской мовой, они живут в Дружковке, их называют фашистами и бандерами. Они, они, они говорят рус... на русском языке всю жизнь, а, живут в Донецкой области всю жизнь, работают в Донецкой области, всю жизнь родились там. Да, и только потому, что ты за целостность Украины, и ты не хочешь, чтобы происходило то, что происходит, и ты против того, чтобы Россия приходила и оккупировала части Украинская территория, ты фашист. То есть я понимаю, что в мою страну пришли люди, которые оккупировали часть территории. Я понимаю, что это плохо, потому что ни в одной другой стране никто тебе просто так не отдаст без одного выстрела Крым, как у нас это сделали, понимаете? Вот представьте, такое происходит в Англии, или во Франции, или в Америке, или в Мексике, неважно. На сегодняшний день что будет? Будет война. Понимаете? Поэтому я прекрасно понимаю, что такое хорошо, что такое плохо. Есть дом. Вот, Украина это дом, я это четко вижу. Есть люди, сосед, который пришел и делает плохие вещи. Как можно это оправдать? То есть, как, с какой стороны можно на это смотреть, чтобы это оправдать? То есть я не понимаю. Я не понимаю, как э, известные люди, наши звезды, да, они, они пытаются вот как-то отмахнуться, ничего об этом не говорить. И они рассказывают: Я политичный человек, я звезда, я вообще должна быть красивой, петь и дарить э, миру, э, любовь, тепло и мое творчество. Ани Лорак. Это не, нет, это не только они Лорак, это многие. так. Посмотрите, они же, они или молчат, или делают вид, что они красивые, не, не хотят об этом говорить, им это не надо, их это не интересует. Да, это, это, это много, много, это понимаете. Правда. А я считаю, что если ты известный человек, ты должен, ты обязан говорить о своей позиции, потому что это твой народ. И ты, может быть, Й... ты не можешь будут быть... Ему быть корпоративы замовлять больше. Что? Они ждут на то, что, возможно, не за баром да, вообще, и -а в них замовят корпоративы. какие корпоративы люди? Завтра, может быть... Я не хочу этого говорить, там я, ну, я не хочу так думать. Я надеюсь, что все обойдется, но мы на грани третьей мировой. Какие корпоративы сегодня вашу страну просто, просто э, раздирают. Политики не, не, не добросовестные, не хорошие, которые сейчас тоже у власти, понимаете? Вот, ну, так, я, я вам, не знаю, вам очень... это просто говорить о том, что вы живете в Америке, у вас там все в порядке, у вас там, э, ну. Я... Поверьте, когда вы живете в Америке, там и когда и если ты нормальный человек, а я считаю себя нормальным человеком, может быть, кто-то думает, что если ты снимаешься голой, значит ты там тю-тю и ты там не можешь вообще соображать. Поверьте, можешь и и, и соображаешь. И когда ты живешь в Америке, и ты действительно живешь в хороших условиях, и у тебя нормальная работа, у тебя хорошая заработная плата, и ты помогаешь, как можешь, своей семье. И ты знаешь, что твоя семья сейчас там, и ты знаешь все эти истории. Вы, и вы думаете, что морально это тяжело, это э, легко, это очень тяжело. Это очень тяжело, потому что в один прекрасный момент ты начинаешь себя чувствовать предателем. Ты вы так себя вычувала? Да, я себя так э, чувствовала. Я понимала, что я не могу и выехать. Я не могу, потому что у меня сейчас решается вопрос легализации. Понимаете? У меня работа, и я не могу просто бросить работу и сказать в своей компании, «Вы знаете, ребята, я поехала и не буду заканчивать ваш проект». И там у меня семья сидит, понимаете? И когда ты реально уже сидишь и ждешь, когда, когда же ты, когда же ты выйдешь, это тяжело находиться там. И некоторые люди меня обвиняют, вот, такая патриотка, но сидишь, живет там в Америке. Я не убежала в Америку, когда началась война. Я уехала до, я уехала туда с мужем, и я никогда туда не, никогда не стремилась там жить. Чтобы мало измениться в Украине, чтобы вы тут приехали. Я очень много путешествовала. С 18 лет я очень много ездила по миру, и я считаю, что я считаю, вот я, знаете, я думаю, что проблема очень многих людей там на восточной Украине, они мало видели мир. Вот если бы они больше путешествовали. Я понимаю, что, да, это, конечно, легко говорить, бла-бла-бла, это все в деньги, да, но если бы люди больше ездили по миру, узнавали другие культуры, смотрели бы, как другие люди живут, они бы, может быть, совсем по-другому сейчас смотрели на сегодняшнюю ситуацию. Они знают в своей жизни только одно — это Советский Союз. Бывший, он распался. И все, они не ездили, они не выезжали никогда, большая часть из них не выезжали никогда за территорию Украины. Понимаете? Они не знают мир вообще. Они не могут. Потому что если бы они были в Европе, они были бы в Америке, они бы там пожили, посмотрели, они бы говорили совсем по-другому.